принципе, довольно пристойный номер. Почему стреляет, не знаю. У них праздник идет. Веселые люди эти китайцы, да? Так они не пьют, они взрывают. Вот какой праздник у них. Да. Так, стоим пока. Да, они пошли потекут. В общем, китайцы водку не пьют, они стреляют. По любому поводу. День рождения, похороны, неважно. Баба, главное погромче Сандарак. Да. Интересная необычная штука. Притащили макароны. Я думал, кушать можно. Оказывается, нифига, холодные. Их оказывается, варить будут. И прямо на столе. Вот. Пожалуйста, включили плиту. Теперь кастрюля тут стоит. Да. Китай. Страна контраста. В общем, будем пробовать. Вот как делаем. Да, очень вкусно. Да. Они сами черпают. Ну, мы на троих взяли одну порцию. Да, мы на троих взяли. Эх, китайская кухня. На фоне писающего мальчика. В Бельгии один писающий мальчик, а здесь их вон сколько, раз, два, три, аж 4 штуки. Да почему еще с другой стороны? И с этой стороны тоже 8 пацанов и все. Но надо было что-то провести туда водопровод, чтобы они действительно писали, да? Соединяйтесь. Танцуют китайцы вечерний джигу. Точно 8, да, 8 лошадей. Вы хотите узнать, почему лошади есть, а почему обязательно 8? Надо узнать обязательно, конечно, да. Потому что Хуншуй, этот город, это совсем молодой город, только 30 лет. 30 лет только город Хуншуй. Но когда Хуншуй
кролик, правильно, да, кролик. Но кто помогает нас? А это лошади. Да, лошади раньше, лошади помогали нас. Туда-сюда, устали, умерли. Поэтому мы думаем, лошади, этот город герой. Да, герой, да. Но поэтому там лошадь есть. А почему обязательно 8? 8 это цифры в Китае, это самые хорошие цифры. 8 это значит богатый будет. Богатый будет. Еще 6. Железнодорожный вокзал города Хунчунь. Хорошо, здесь хорошее место. Почему? Потому что Хунчунь этот город в чашке. Много горы. Поэтому здесь погода такая, да. А летом не жарко, а зимой не холодно. А это мост, да, такой светит? Ну хорошо, мои дорогие друзья, на левой стороне этот мост красивый, да? Это новый мост. Хунчунь мост. Хунчунь мост, новый, да. Короче, Этот мост очень красивый, да? очень красивый. Переход. Есть много корейских блюд, очень вкусно, мы тоже очень нравится. Вы уже попробовали корейские блюда? Собачье мясо попробовали? Собачье мясо. Очень вкусно. Трехколесный таратайка. Охренительный подземный магазин. Длиннющий, блин, конца и края ему нету. Вот иду, смотрю. Всякое барахло, как и у нас, в принципе. Ничего интересного.